Активные атмосферные фронты, перемещение которых по территории южной части Европейской России сопровождается сильными ветрами, сегодня, 15 января 2022 года, добрались до Ставрополья. В Ставрополе из-за сильного ветра введен режим чрезвычайной ситуации. Штормовой ветер повалил в городе множество деревьев, снес крыши домов и оставил без электричества часть жителей краевого центра. По оперативным данным, более чем на 20 домах повреждены кровли. В Ставрополе ночью строительный кран упал на здание детского сада. Также ветром повалило более 100 деревьев, часть из которых упала на припаркованные автомобили. Из-за упавшего дерева в больницу обратился один пострадавший. К счастью, его жизни ничего не угрожает. Из-за сильного ветра повалены светофоры и дорожные знаки. Порывом ветра один автомобиль перевернуло. Произошли множественные отключения электроэнергии. На кадры очевидцев попали вспышки света, вызванные замыканиями электрических проводов. Затем последовала яркая вспышка, после чего часть районов Ставрополя погрузилась в темноту. Все отключения электроэнергии на контроле, и аварийные бригады уже работают по их устранению. По данным метеостанций региона, скорость ветра в Ставрополе достигала 29 метров в секунду. При этом местные метеорологи уточняют, что метеостанция находится на территории аэропорта, а городская застройка расположена на 100-200 метров выше. И по их опыту можно утверждать, что в городской черте скорость ветра превышала 30 метров в секунду. По прогнозам, сильный западный ветер со скоростью в порывах до 15-20 метров в секунду сохранится в Ставрополе до конца суток. В воскресенье ветер ослабеет до 10-15 метров в секунду, и только в начале новой недели в регион вернется более спокойная погода. Губернатор Ставропольского края обратился к жителям региона с рассказом о произошедшем и о принятых мерах, пообещав в короткие сроки восстановить разрушенное непогодой. Если вы засните. Ситуация. Балкон срывает балконный поручень. Приходится привязывать тросами. Это Ленинградский перекресток. Что-то надо говорить. Доброе утро, дорогие друзья. Суббота, утро. Объезжаем, смотрим повреждения. Очень много деревьев упало, крыши раскрыты. Дома, к сожалению, жилые есть. У нас 2 дома раскрыто. И сейчас еще определяемся с ущербом. В городе введем режим чрезвычайной ситуации. По краю режим повышенной готовности введен.